Расскажу вам про откаты, как это бывает после терапии. Я веду разные терапии, и однажды ко мне пришла женщина с запросом на кольцо всевластия. Вот, и провела я ее в прогрессию по ее пути, убрала затыки и страхи, которые мешали ей быть такой, какой она хочет. Да, двухчасовая работа. И что потом происходит? А потом происходит, что она на 2 недели ложится с поясницей больной и встать не может. Это говорит о том, что она вместо того, чтобы пойти в рост, начала обесценивать себя. Я какая-то не такая, я так не могу. Вот, и все вышло на физическом теле. Когда приходите, делайте запросы попроще. А если уж запросили, так идите в развитие.